На, на мой взгляд, сегодня такой серьезный день для всех жителей Кировограда, потому что на самом деле, что мы видим? Что нам из Киева попытались продиктовать, как нам переименовать город. И за этим следует не только переименование города, а вопросы децентрализации. Какое может быть доверие, какое может быть доверие децентрализации, если мы даже назвать свой город не можем так, как мы хотим. И учитывая те, рейтинговые э, опросы, которые мы видели, мы знаем, что заявили за большинство на сегодняшний день в городе Гервоград. За Ингульск, о котором сегодня будет э, идти речь на сессии Верховного Совета, было, по последним социологическим исследованиям около 6%, то есть совершенно небольшая часть населения. Поэтому моя задача как народного депутата, который избирается по городу Кировоград, все-таки услышать голос большинства людей. Чимало вы спілкувания с другими депутатами, какой настрой? Обязательно, потому что это подготовка очень серьезная. Спасибо, ребят. И э, я уверен, что фракция поддержит э, мнение депутата. Но в данном случае э, солидарность. Э, абсолютно я не вижу рисков никаких для того, чтобы проголосовали за вот такое вот неправильное, на мой взгляд, переименование народного.